Всем доброго времени суток! Приветствую вас на своем канале Светлана обо всем. Сегодня я вам расскажу о черной редьке. Лекарственные рецепты черной редьки просты и очень эффективны, особенно при кашле, бронхитах и простудах. В черной редьке в большом количестве содержатся калий, кальций, железо, эфирные масла, витамины А, Д. Кроме того, в составе черной редьки был обнаружен лизоцим, который способен разрушать клетки многих микроорганизмов, а также он обладает противовоспалительными свойствами. А содержащиеся в редьке витамины С и В6 только усиливают ее полезное действие при кашле. Редька очень быстро выделяет свой сок при смешивании ее с медом. Если у вас аллергия на мед, то можно посыпать редьку сахаром. Мед провоцирует выработку слизи и слюны, которые смягчают стенки носоглотки и облегчают состояние. Входящая в состав меда глюкоза стимулирует синтез опиоидов, подавляющих источник кашля. Ну и, конечно, всем известны антимикробные и антиоксидантные действия меда, которые помогают избавиться от возбудителей основного заболевания и укрепляют иммунитет. Существует несколько рецептов приготовления редьки с медом от кашля. Перед приготовлением редьку тщательно вымываем и очищаем от кожуры. Я люблю очищать вот таким ножом для чистки овощей. Очень удобно и быстро им чистить. Затем нарезаю на дольки. Дольки должны быть толщиной 5 или 3 мм. Затем все дольки нарезаем на кубики. Мне нравится этот рецепт, потому что потом эти кубики пропитаются медом и можно и будет еще скушать. Это дополнительные витамины для нашего организма. Получилась вот такая мисочка. Я брала 3 средненькие редьки. Так как редьки у меня много, буду насыпать в пол-литровые вот такие баночки. Вот такой у меня мед. Таким тоже можно смазывать. Но я растопила на водяной бане, чтобы было легко сразу смазать все кусочки легким встряхиванием. Насыпаю банку не сильно полную, для того, чтобы можно было ее встряхнуть и смазать хорошо медом. На такую баночку жидкого такого меда я лью 3 ложечки. Вот так получается. Все кубики сейчас смажутся. И сока должна быть почти полная баночка. Закрываю и хорошо встряхиваю. Мед редкий и получается сразу смазываются все кусочки. Если мед густой, то смазывайте слоями. В серединке 1 ложечку где-то и сверху. Ложки должны быть не сильно полные. И закрываем крышкой. Сбалтывать не надо, потому что не получится, потому что мед густой. Редька и так прекрасно пустит сок. У меня получилось аж 2,5 пол-литровые банки. Теперь эти баночки мы в холодильник не ставим. Мы держим их до утра на столе. За 12 часов редька должна уже пустить сок. Редька простояла 12 часов. Смотрите, сколько сока. Теперь уже надо ставить это все в холодильник. Принимать такой сок надо по столовой ложке 3 раза в день для взрослых, через 20 минут после еды. Для детей по чайной ложке 3 раза в день, через 20 минут после еды. Сок я этот сейчас солью в отдельную баночку. С 2 пол-литровых баночек получилась целая пол-литровая банка сока. У нас никто не болеет, но это будет как профилактическое средство. Зимой это очень полезно для поднятия иммунитета, так что всем советую. А в эти баночки сейчас еще положу по столовой ложке меда, они еще пустят немного сока и просто можно будет кушать эти кусочки. Накрываем теперь крышкой и держим и сок, и редьку, все в холодильнике. Еще очень распространенный рецепт. Берем редьку среднего размера. Тщательно вымываем и отрезаем верхушку корнеплода, так, чтобы эта часть потом служила нам крышечкой. Затем вырезаем внутри углубление
или ложечкой или ножом такого размера, чтобы туда могла поместиться столовая ложка меда. Или у кого аллергия, столовая ложка сахара. И еще осталось место для образования сока. Такую редьку, наполненную медом, накрываем крышечкой-верхушкой и оставляем на ночь на 12 часов. Утром такой сироп можно уже принимать по 1 чайной ложке 3 раза в день через 20 минут после еды. Это детям. А взрослым по 1 столовой ложке 3 раза в день через 20 минут после еды. Если сироп заканчивается, можно еще раз добавить в эту редьку мед. Но это можно делать всего 3 раза. Через 3 раза эту редьку надо заменить на новую. Детки очень любят такое лекарство и с удовольствием принимают. Ну все, будьте здоровы и не болейте. Кому информация моя была интересна, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем здоровья!